Добровольцы Легиона Свободы России и Русский добровольческий корпус записали обращение к гражданам России, в котором объяснили свои действия Белгородской области и призвали россиян взять ответственность за будущее России в свои руки. Легион и РДК продолжают освобождать Белгородскую область. Армия РФ ничего не смогла противопоставить группе патриотов-добровольцев, взявших в руки оружие, и не побоявшихся в открытую пойти против режима Москвы за свободное будущее России. В очередной раз разрушен миф о том, что граждане РФ в безопасности и РФ сильна. По факту власти годами просто разворовывали бюджет и врали, что все хорошо. Резервов у РФ для реагирования на военные кризисы нет. Все военнослужащие мертвы, ранены или в Украине. РФ абсолютно не защищена в Белгородской области паника. Частично идет организованная эвакуация, но большей частью происходит стихийное бегство. Мы такие же россияне, как и вы. Мы такие же люди, как и вы. Мы хотим, чтобы наши дети росли в мире и были свободными людьми. Чтобы они могли путешествовать, учиться и просто были счастливы в свободной стране. Но этому нет места в современной путинской России. Прогнившие насквозь коррупции, вранья, цензуры, ограничений свобод и репрессий. В той России, где жизнь человека значит меньше, чем кошелек чиновника. В той России, где прокладывают отдельную железную дорогу в резиденцию бункерного деда, вместо того, чтобы отремонтировать дороги в регионах. В диктаторской стране, где за призывы к миру детей разлучают с родителями, а подросткам дают пожизненные сроки. Но диктатуре Кремля пришло время положить конец. Спасибо всем тем, кто поддерживает нас, кто отправляет нам донаты и курит там, где надо. Ваша поддержка ⁇ это то, что каждый день напоминает нам о нашей финальной цели на Красной площади. Будьте смелыми и не бойтесь, потому что мы возвращаемся домой. Россия будет свободной. Подпишись на канал, поставь лайк, жми на колокольчик, напиши свой комментарий.